Привет всем! Тэгук в очередной раз доказал, что им не нужны слова, чтобы выразить свои чувства, особенно Тэхён, у которого, кажется, есть уникальный способ проявлять привязанность, не говоря ни слова. Тэхён был одет в зеленую блузку, фиолетовый шарф и маленькую, редко замечаемую деталь, красную нить, символ, всегда связанный с Чингуком. Зеленый олицетворяет безмятежность, фиолетовый олицетворяет привязанность, а красная нить – это связь, которая, как многие считают, объединяет их больше всего остального. Ему не нужно было говорить, потому что его наряд говорил сам за себя, он словно шел, неся Чингука за собой каждым шагом, каждым жестом, со спокойствием, которое приходит только тогда, когда человек умиротворен. Репортеры, как обычно, пытались запечатлеть жест, реакцию. Один из них попросил его сделать знак «Ви», Тэхён с готовностью согласился, но из-за угла съемки этот момент остался незамеченным многими. Но затем, мгновение спустя, он поднял руки и сделал двойной знак «К». Многие, кто был свидетелем этого, сразу почувствовали это. Это было еще одно небольшое напоминание о том, что Тэгук все еще Тэгук. Это был не первый раз, когда Тэхён делал что-то подобное. Все помнят день рождения Чингука, и в толпе Тэхён взял микрофон и упомянул об этом. Это не был запланированный комментарий или то, к чему он пытался привлечь внимание. Он просто сказал это, как кто-то, говорящий о ком-то, кто ему дорог. Сегодня день рождения Чингука, пожалуйста, сосредоточьтесь на нем. Это был короткий момент, но многие увидели в нем еще одно доказательство того, что они всегда чувствовали, как он заботится о Чингуке и помнит его, даже когда они не вместе. С тех пор и даже сейчас знаки продолжают приходить, это маленькие моменты, которые могут заметить только те, кто действительно следит за ним. Тэгук всегда находит способ сказать «у нас все в порядке», не объясняя, и несмотря на все вокруг, слухи, критику, негативные кампании, все это меркнет, когда видишь, как они смотрят друг на друга или как поддерживают друг друга, даже на расстоянии. Их отношения остаются крепкими, они предпочитают держаться подальше от всего того шума, который им не на пользу. Те, кто их поддерживает, знают, терпение – это ключ, важно продолжать верить и отстаивать то, что кажется правильным. Не поддавайтесь провокациям и не разжигайте негатив. Каждый раз, когда кто-то пытается очернить Чингука, это больно, потому что он этого не заслуживает. Несправедливо видеть, как некоторые пытаются причинить ему боль, просто чтобы подчеркнуть то, чего другие не понимают. Я надеюсь, что когда-нибудь те, кто распространяет ненависть, не задумываясь о причиняемом ими вреде, понесут наказание. Сейчас остается только продолжать поддерживать их, продолжать сообщать о тех, кто пытается причинить им боль, и сохранять спокойствие, потому что время все расставит по своим местам. Тэгук остается сильным, остается единым, продолжает демонстрировать связь, которой не нужны слова, и это действительно важно. Другой значимый инцидент связан с японским преследователем, который продолжал околачиваться возле дома Чингука, примерно в 20 минутах ходьбы от него. На недавних фотографиях видны оставленные им сообщения. Эти сообщения отражают глубоко тревожное поведение. Тревожно думать, что кто-то может дойти до таких крайностей, перейдя грань между восхищением и одержимостью. Чингук чувствует себя некомфортно как в сети, так и в повседневной жизни. Ощущение постоянной слежки или преследования, должно быть, измотывает. Затем возникает часто задаваемый вопрос, где компании, которые постоянно публикуют заявления о безопасности и благополучии своих артистов. Они говорят, что защита – приоритет, но когда происходят такие серьезные вещи, они словно исчезают. Где они теперь, чтобы защитить Чингука? Вчера соседка поделилась в ТикТок видео своей ежедневной прогулки с собакой. Она упомянула, что накануне видела чемодан у двери Чингука, что само по себе кажется странным даже без контекста. Она также рассказала, что стала свидетельницей того, как полиция забрала женщину из дома певицы. Эту сцену трудно представить не только из-за вторжения в личную жизнь, но и потому, что она показывает, что домогательства переместились из виртуального мира в реальный. Это не совпадение, это серьезно. Никто не должен чувствовать себя в безопасности в собственном доме, особенно тот, кто много работал, чтобы добиться того, что имеет. Чингук всегда создавал образ открытого, доброго и уважительного человека к своим поклонникам. Самое меньшее, что он заслуживает, это уважение и личное пространство.
Речь идет не только о том, чтобы быть известным айдолом, речь идет о том, чтобы быть тем, кто заслуживает своего пространства, покоя. Самое печальное, что когда все это произошло, компания хранила молчание, никаких заявлений, никаких конкретных действий, никаких реальных попыток защитить его. Создавалось впечатление, что они упоминали об этом только тогда, когда это было им выгодно, но когда речь зашла о его благополучии, не последовало никакого ответа. Это безразличие болезненно, особенно для тех, кто годами следил за ними и видел, как их безопасность находится под угрозой, и никто не предпринимал никаких мер. Надеюсь, компания решит принять жесткие меры против тех, кто нарушает их личную жизнь. Речь идет не о наказании ради наказания, а о том, чтобы дать им понять, что существуют границы, которые нельзя переступать. В конечном счете, все сводится к очень простому – уважению их личного пространства, потому что быть фанатом не означает иметь право приближаться к ним или вмешиваться в их жизнь. Быть фанатом значит восхищаться ими, поддерживать и заботиться о них на расстоянии, и, надеюсь, однажды компания поймет, что защищать их значит защищать и фанатов, которые хотят видеть их в хорошем состоянии. Все это складывается из того, что многие поклонники Taekook замечали на протяжении многих лет, как Jungkook и Taehyun ищут друг друга, встречаются взглядами и почти подсознательно прикасаются друг к другу. Неважно, есть ли рядом камера или другие люди, они всегда сохраняют эти жесты, небольшие движения, которые кажутся простыми, но никому другому не приходят в голову. У Jungkooка есть привычка наклоняться к Taehyun'у, видя в нем что-то, что видит только он, и Taehyun отвечает без слов, тонкими жестами, которые замечают только те, кто внимательно следит. Каждое взаимодействие молчаливо, но полно смысла, им не нужно говорить, чтобы показать, что они поддерживают друг друга. На протяжении многих лет эти детали повторялись снова и снова, они стали чем-то вроде тайного языка, понятного только тем, кто следует за ними. Ничего лишнего или надуманного, просто их естественный способ сближения и заботы друг о друге. Даже когда все вокруг меняется, слухи, негативные комментарии, давление общественности, они остаются естественными, как будто все остальное не имеет значения. То, как они общаются на репетициях, видео и закулисных фотографиях, показывает, что между ними нет никакого сценария или плана, просто связь, которая просто есть. Taekook всегда находит способ успокоить друг друга, сказать «у нас все хорошо» без слов. Эти маленькие жесты, прикосновение к плечу, более долгий, чем обычно, взгляд, легко слетающая улыбка, сами по себе являются доказательством. Эти детали могут остаться незамеченными другими, но для тех, кто внимательно следит за происходящим, их невозможно игнорировать. Реальностью все это делает не интенсивность этих моментов, а их постоянство. Jungkook ни с кем другим так не ведет себя, а Taehyun никому не стремится так же. Именно это тихое повторение поддерживает ощущение подлинности. Это видно потому, как они поддерживают друг друга, когда один из них кажется отвлеченным или уставшим, как Taehyun пристально смотрит на него, как Jungkook следит за тем, чтобы Taehyun'у было комфортно, и никто этого не замечает. Ничто из этого не кажется запланированным или вынужденным, и именно это делает это особенным. Поклонники, которые годами следили за этими деталями, знают, что это не отдельные моменты, это закономерность, последовательная серия жестов и взглядов. Даже на публике, даже в окружении людей, их действия остаются верными этой связи. В этом нет ничего драматического или преувеличенного, это просто то, как они понимают и заботятся друг о друге без слов, маленькими жестами, которые значат больше, чем любое заявление. Все это показывает, что то, что у них есть, не зависит от контекста или мнения других. То, как они смотрят друг на друга и пристально смотрят друг на друга, то, как они прикасаются друг к другу, не задумываясь, и то, как они поддерживают друг друга даже на расстоянии, все это демонстрирует глубину их связи. Эта последовательность сохраняется со временем, на нее не влияют камеры или комментарии, они остаются верны себе. Именно поэтому каждое взаимодействие становится значимым для тех, кто обращает на него внимание. Каждый жест, каждый взгляд, каждое легкое прикосновение напоминают, что их связь настоящая, естественная и постоянная, и даже без слов все ясно между ними.